ребята, смешного сникерс сегодня будет. Стук в дверь 3. А что? А тебе, оказывается, тебе надо говорить, что тебе стекло. У меня ты забыл, что я поздоровалась. Мы пока поставим на паузу. Все, ребята, мы продолжаем. Такс. Скажи, что стук сработал? Да. Скажи сам. Стук сработал. Пацаны все не ушли. Сними мое лицо хоть. Подожди. Это стул был отличный. Так, мы будем дальше делать стуки. Или может, как у меня на канале на старом. Выйдет лучше? Ну, сейчас спросим, погодите. Так, пацаны, мы продолжаем. Погодите. Все, ребята, мы продолжаем. Все, мы продолжаем. Мы с портфелями. Погнали быстрее. Стоп, где? Стоп, не надо. Погодите. Все, Никита, все, ребята, Никита уже спустился. Сейчас пойдем за ним. По 2 минуты снимаем. Погодите.